Весной и в начале лета енот питается главным образом животными кормами – лягушками, змеями, ящерицами, насекомыми, мышами, птичьими яйцами, рыбой, а также крабами и раками. С приближением осени зверь переходит на растительный рацион – желуди, орехи, ягоды и фрукты. Прежде чем съесть найденную или пойманную добычу, енот часто полощет ее в воде. За это его называют енот-полоскун.